Куполинка, куполинка, темная ножка, темная ножка, надежь моя дочка, темная ножка, надежь моя дочка. З вялікага тэатру Беларусі Маргарыта Ляўчук звольнілася яшчэ да выбараў. На ўласнае жаданне. Нават падчас пандэміі оперная спявачка гастралюе па свеце. Цяпер выступае на сцэне літоўскага нацыянальнага тэатру оперы і балету. Спецыяльна для гледачоў Белсату ладзіць па ім экскурсію. Добро пожаловать в гримерку оперной дивы. Вот это моя гримерка. Вот это мои костюмы на сегодня. Кстати, все платья в спектакле «Кандид» Бернстайна от французского кутюрье Кристиана Лакруа. Вот даже шортики от него тоже. Ну и тут вот, кстати, мои именные шортики. Да спектаклю «Кандид», дзе ў Маргарыты Ляўчук галоўная роля, яшчэ 1,5 гадзіны. Пакуль сцэну рыхтуюць да выступу, оперная дива знакоміць нас сваім рэквізітам. Вот моя кукла, например, с которой я в первом действии сижу в ванной, и вот с куклой. Она моя копия, то есть я тоже в таком же платье, с такими же волосами, ну, приличной, конечно. Она уже сейчас немного бедненькая поистрепалась, потому что куча спектаклей. Ну, в общем, мы с ней взаимодействуем. Это я. Маргарыта распавядае, што каб мець добры голас, сырыя яйкі і каньяк не дапамогуць. А вось мяса так. Яичко сырое, ну, знаете, ну, что-то оно не помогает, яичко сырое. Хотя, я не знаю, может быть, если тот, кто не умеет петь, и он пьет яйца каждый день, и у него прям какой-то голос появляется, ну, может быть. Но еще, по-моему, наука не доказана, что если ты пьешь каждый день сырое яйцо, то ты будешь звучать прекрасно. Я не пью яйца, и все нормально. Но я, например, не пью колу, не пью шампанское, там, знаете, что с газиками, чтобы не раздражало. А так я, в принципе, все ем. Но мясо, естественно, перед спектаклем надо поесть, потому что сил нет тогда петь. Я не могу сказать, что я переехала. Я просто приехала сюда на спектакле. У меня был подписан контракт уже давно с Вильнюсским оперным театром. И сейчас я приехала на спектакль. Вот 3-й спектакль я буду сейчас петь. Я батьки. А есть нормальный какой видос? Ну вот, да. Смотрите, куча женщин сегодня вышла. Женский марш. Они опять задерживали. Я решила, что я буду посвящать каждый свой спектакль кому-то. 1-й спектакль я посвятила рабочим, 2-й спектакль вот медикам, 3-й спектакль я буду посвящать спортсменам. И сегодня мы должны сделать фотографию с Александрой Герасименей. Таким образом, просто хочу выразить поддержку и слова благодарности всем белорусам. Сегодня будет концерт у Маргариты в поддержку спортсменов, белорусских спортсменов, и я просто не могла пропустить это мероприятие. Я приехала сюда, чтобы возглавить фонд спортивной солидарности и поддержать наших спортсменов, найти финансирование и выдвинуть ряд требований Международному олимпийскому комитету. Дальше у меня планируются концерты и в Латвии, и в Эстонии, может быть, даже в Польше, в поддержку белорусов. Поэтому я пока не собираюсь домой, я пока хочу заниматься своей концертной деятельностью и вдохновлять белорусов не только в Литве и в Беларуси, но и в других странах. Белорусов же везде очень много. Наша страна, Беларусь, она довольно-таки перспективная. И я думаю, что все белорусские, не только оперные певцы, но и исполнители, художники и вообще культурные люди, они бы с радостью развивали нашу культуру в нашей стране. И мне кажется, когда мы победим, а мы победим, естественно, то куча классных, крутых музыкантов, и не только, вернется в нашу страну, и что-нибудь да классное мы вместе все замутим.